Привет, всем я хочу вам показать один интересный карточный трюк, где нам понадобится карта предсказания. Зритель пока не должен ее смотреть. Она покажет тут. Вы даете зрителю протасовать колоду, Как-нибудь по-разному. Можете нескольким зрителям дать. Так, теперь вы просите зрителя назвать любое число от 1 до 52. Например, 14. 2, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 Можете зрителю дать колоду, чтобы по вам отсчитал 14 карт. Это без разницы. Теперь нам понадобится карта предсказаний. Какая интересная эта карта? Два кочерей. Как вы думаете, какую карту выбрал зритель? Конечно, что два кочерей. Можете дать направку зрителю. И оп! Одна карта становится красной. Хотя вся колода у нас темно-красная спасибо за внимание